Люди реально рвутся, это не, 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 пафос, это не, не сказки, не пасхи. Люди хотят идти туда, реально хотят идти заниматься боевой работой, а не просто там какие-то другие задачи выполнять. А задач много всяких стоит. И вот у нас ротация идет постоянно. Мы зашли в зону АТО части в июне, и с июля месяца мы фактически вот, выполняем реальные боевые задачи. Теперь наш э, слово предоставляю под который непосредственно занимается вопросами кадровой работы, набором на контрактную службу, прохождением службы офицеров, сержантов, солдат и так далее. Все детали он может вам более детально рассказать. Пожалуйста. Нет, сказать? я вопрос хотела задать, вот это вот пятой батальонной это отличная да. А почему она вот именно Кремень, то есть у нас в Кременчуге была какая-то база? Господин. Изначально директива начальника генштаба, которая была издана в создании этой БТР, была издана 31 декабря прошлого года, будем праздновать годовщину части, 31 12, 31 декабря прошлого года, и там было обозначено место базирования город Кремичух, место формирования город Кремичух, и название в связи с этим было Кремль. Но потом, как бы, планы Генштаба поменялись, и мы формировались не Кремичуе, а на полигоне Большой. Житомиром. О чем я Понятно, да? То есть это просто географически, да? Это просто, да, его...